Як часто ми виховуємо дітей через гру цікаву та розважаючу, виявляється це ціле мистецтво? Тож ми переходимо до цікавої розмови з психологом, арт-терапевтом і тренером Діною Тарасенко, яка уже в нашій студії. Діна, вітаю з цього суботнього ранку, і ми вже поговорили про танці, проговорили про спорт. І хочеться поговорити, як знайти спільну мову через творчість, через якусь арт-терапію, через ну, ну до серця дитини. Чи вдається це вам, як це вам вдається? Добре утра. Ну хотілося б начать з того, що такое арт-терапія. Да, це метод очень мягкий, глибокий в роботі з дітьми со взрослими. Метод психокоррекції, который при этом да. связан с развитием творческого потенциала личности. То есть, да, если у взрослого или у ребенка есть какие-то проблемы, эмоциональное напряжение, стресс, различные переживания, он может выплеснуть это на бумагу, слепить что-то интересное, красивое для себя, да, и получить результат. Также да, с виду це така проста игра, да, немножко детские шалости, но І взрослые в цьому участвують. Лічно я провожу различні тренінги, індивідуальні консультації, групову роботу. До а, речі, да, про, угу. про групову роботу. Я вибачаю, що вас перебуваю, але Думаю. знаю, що ви якось підходили творче до дорослої гри мафія. От дуже хочеться дізнатися, і потім ми перейдемо до діток знову. Угу. Що це було за такий підхід? Да, це правда. Ми проводимо в Запоріжжі мафію, називається на у нас Артмафія. мы всяческим образом пытаемся популяризировать арт-терапию. И да, в игре в целом арт-терапия основана на игровой деятельности и на деятельности творческой. Вот мы решили совместить эти два процесса, чтобы взрослые, не боясь, да, там, ну, чаще всего бывает такое, да, ну, я не умею рисовать, я боюсь, я ну, не хочу пробовать. А тут человек видит, что это все просто, легко и приятно. Самое главное – это получить удовольствие. Дина, до речи, наша творческая группа побывала на одном из ваших таких игр, Мафія, mm -hmm. і у нас є невеличке відео з цього приводу, яке ми переглянемо, і по якраз поговоримо. У вас є можливість зараз подивитися на mm -hmm. нього. Поговоримо, як це от чим вона відрізняється від ну традиційної мафії, як творче, от ви підходите mm -hmm. до неї. Чим вона відрізняється? Ну, по-перше, вы можете побачить, что тут сейчас люди малюют, и в целом, да, когда происходит процесс игры, и человек выбывает, да, у него различные эмоции в теле, ощущения какие-то, и у него есть возможность выплеснуть это все на бумагу, в лепке. Мы каждую игру делаем какие-то различные упражнения. Вы можете сейчас увидеть, происходит игра. а За игровым столом происходят свои интересные процессы, да. И человек, придя на мафию, придя на обычную игру, может узнать о себе намного больше, да, чем знал до этого. Что-то успеть проработать, что-то успеть понять о себе, да, и с этими результатами уйти счастливым ну, и довольным. Ну, например, да, что? Ну это рисование. Я даю какую-то определенную технику, говорю тему рисования. В конце мы собираемся все, да, после игр и обсуждаем, интерпретируем, мы разговариваем. В арт-терапии очень важно задавать правильно вопросы. То есть не то, что да, какой-то ключ есть определенный, да, и вот мы сейчас делаем А, Б и В. А очень важно ну, творческий процесс, да, и очень важно спрашивать у человека, а что он имел в виду, вот здесь нарисовав да, то или иное, там, тот или иной образ. Это только малювание частей для Нет, конечно, арт-терапия это очень обширный. Ну, Обширные методы, да, включает в себя также, э, ну, изотерапия, да, создания каких-то творческих рисунков, лепок, и так далее. Также это терапия песком, это танцедвигательная терапия, работа через тело. Таким мы тоже занимаемся, да, и на тренингах, и на арт-мафии тоже. А также это сказка терапия. Вот я хотела бы подробнее рассказать в работе с детьми. Это очень интересно, очень здорово, и она с нами всю жизнь, да, с рождения и, и дальше, дальше, дальше. А, то есть... Сколько мы знаем видов творчества, искусства, да, скажем, столько есть и возможностей их реализовать в арт-терапии, в работе, да, если мы дословно переведем лечение искусством. То есть мы можем взять любое направление и как-то использовать. Иногда даже да, родители могут использовать какие-то повседневные дела, находить в нем интерес, творчество и своих детей таким образом творчески развивать, гармонизировать их личность. В Чем выдрязняется работа с детьми и взрослыми? Ваша с детьми, там Конечно, да, разные подходы, с детками, особенно с маленькими, с, с маленькими детками с, можно заниматься, да, там, э, начинать с каракулей, э, ну, там, грубо говоря, с полутора лет ребенок может взять краски, сделать отпечатки какие-то уже на, да, на листе, э, что-то потрогать, попробовать, им в этом возрасте очень важно развиваться и развиваться, э, ну, познавать свой мир, э, ну, и мир окружающий также это развитие мелкой моторики, развитие речевого да, аппарата. А дальше уже эти каракули перерастают какие-то фигуры. Ну, иногда только ребенок видит какие-то образы, да, там какие -то, э, для себя только понятные головоноги, как мы это называем. А с разными запросами есть разные методики. То есть, это так работа с песком. Я работаю с, с детьми, да, у нас есть три вида песка песочная терапия. То есть ребенок в первую очередь знакомится с материалом погружается в процесс, а потом творит, а потом мы да, об этом всем разговариваем. То есть это такие моменты, которые позволяют ребенку открыто творчески взаимодействовать с разными предметами, ощущать и познавать мир. В дальнейшем да вот идет по запросам работа. Взрослый чаще всего приходит с конкретным пониманием, да, что ему нужно. Э, ребенком, с ребенком нужно, конечно, так, более мягко диагностировать. То есть это как некий такой выплеск, да, внутреннего мира во внешний. Э, и потом работа с ним. То есть это может быть там 10 сессий, может больше сессий быть. А, также, ну вот для примера, страх, да, есть у ребенка, что темнота, и вот под кроватью живет какой-то монстр. Естественно, мы ему говорим, ну, сейчас мы включим свет, монстра на самом деле нету, ну, все равно страх никуда не уходит. Мы берем и пробуем эту психическую да, энергию выразить на бумаге. То есть мы перенаправляем это в творчество. Он рисует этого монстра, этот свой страх, и мы потом уже смотрим, да, да, действительно, монстр страшный. И дальше идет работа над тем, чтобы этого монстра сделать добрым, веселым, смешным. У каждого страха, у каждой эмоции есть свое намерение позитивное. И важно, чтобы ребенок сам смог модифицировать, да, сам смог добавить что-то такое в этот образ этого страха, чтобы ему перестало быть страшно. Це такой процес, дуже творческий, процес, дуже легкий і приємний. Ну, скажімо так, арт-терапія, вона на що вона направлена найбільше? Да? Це допомога. как-то раскрыться, это, возможно, yeah. иногда э, справиться с какими страхами, с какими вы э, стыкаетесь проблемами от, у деток и у взрослых uh, У детей чаще всего, да, вот я работаю с песком, работаю с пластилином чаще всего, это, конечно же, какие-то э, снятия, снятия напряжения, да, чаще всего это агрессия какая-то, да, вот когда ребенок проминает этот пластилин, э, там, когда он трогает этот песок, можно там его бить, всячески самовыражаться, свобода, да, проявлений. И вот ну, то, что вы спрашиваете по поводу на что направлено, это направлено и на разрешение каких-то сложных ситуаций, и также на развитие, да? Это может быть развитие творческое ребенка, которое подвластно да, там, родителю, который сегодня посмотрит передачу и может попробовать, да, ну, например когда готовят кушать или когда там пекут пирог, да, дать ребенку прикоснуться к муке, чтобы он поиграл, да, погрузился. Вот он погружает туда свои пальчики, и уже у него снимается напряжение, снимается, да, вот его состояние негативное какое-то, если оно есть. арт-терапия может быть даже на вид ходящего дома такого, что можно выховывать своих детей, на кухне и поеднувати приемно с корыстным. Да, да, да. То есть, сначала потрогали муку, как да, песочек. Ну, не всегда есть возможность выйти в песочницу, сюда поиграть. Потом слепили тесто, промяли, да, что-то там ребенок может отщипывать, э, вылеплять какие-то фигурки. То есть э, мама даже там или папа, бабушка, дедушка, с кем ребенок на кухне находится, может дать кусочек до да, теста, и ребенок будет там уже творить. Как бы только батьки, когда дитина э, запитливым поглядом подходит и заважает лепить тесто, знали, что это насправді можно выкористать это как арт-терапию, допомогать да. Хороший руке. метод. Или когда ребенок начинает стучать в кастрюлю, да, и начинает издавать какие-то звуки неистовые. Э, тоже, да, это музыкальная арт-терапия. В не барабанщик. Да, главное организовать процесс. И главное, да, чтобы ребенок понимал, что его принимает, его творчество ценит, что он личность. И э, родитель может также развиваться вместе с ребенком, занимаясь какими-то видами да, там, творчества. проявляться теж. Діна, я розумію, що ви не можете е, називати конкретних людей, але чи було таке, що от комусь ви от, ну, допомогли після якихось таких стресів е, яскравих в житті? Були такі випадки, якщо можна розповісти про них? Так, звісно, конфіденціальність підрозуміває, що да, я не можу говорити імена, не можу... Там е, показывать вам фотографії да, цих людей, но э, е, об опыте, конечно, рассказать могу. Но в первую очередь это дети, да, я работаю В школе там проблему нужно решать прямо сейчас, да? Ты видишь какие-то процессы и сразу же должен с ними поработать. То есть там виден видна динамика сразу. С ребенком ну, ты что-то сделал, он вышел и уже, да, он улыбается, он лучезарный после первого да, после первой артерапевтической сессии ему разрешили проявиться, да? Со взрослыми то же самое. Например, да, у меня есть такая клиентка, которая ходит уже ко мне не одну сессию, и мы с ней работаем над проблемами ее вза взаимоотношений, да, вот супружеских, ну и семейных, соответственно. И вот там работая, она приходит и получает постоянно какие-то новые результаты, новые знания о себе, о своих взаимоотношениях с партнером. Ну и, соответственно, ребенок ее ребенок от того, что она прорабатывает свои взаимоотношения с супругом, с семьей, тоже, да, живет в приятной, эмоционально, да, стабільна й ргармонічна сім'ї і в -то, тобто розвивається взаємини да в родині між mm -hmm. чоловіком і жінкою напряму впливають Конечно. на вашу дитину. Тобто задумайтесь, дорогі mm -hmm. батьки, да, як ви поводитесь один з одним, так вони mm -hmm. будуть поводитися і де і подальшому зі в своїй родині таку mm -hmm. модель поведінки, да вони приймуть частіше за все так буває. Про казки ви розповідали? У нас на жаль теж мало часу mm -hmm. залишилося. Каски допомагають як допомагають це написання казок з, з дітьми, да? А, ну, терапия да, она тоже такой очень Обширный большой метод, ее эффективность В том, что сказка, ну, мы слушаем Сказки с самого детства, да Вот нам их читают, потом мы сами начинаем их читать а, В чем особенность? Она не директивна, то есть она учит чему-то Не наставляя, там метафоры Есть, да, и бессознательное ребенка Возьмет для себя все самое актуальное и нужное а, Также там есть Главный герой, такой собирательный образ Там, Аленушки, Иванушки и так далее а, Который, ребенок видит там Поведение различное, и что каждое поведение имеет последствия. Да? Там э, плохой герой э, наказан в конце, э, хороший герой получает какое-то вознаграждение. Э, ну, как мы можем искуп использовать сказку? Конечно, это прочтение каких-то Сказок, которые да, повлияют на развитие ребенка. А также это еще и сочинение вместе с ним, то, что вы да, сказали, сказок. А также это по мотивам сказки рисование, сочинение каких-то историй, проигрывание, драматизация сказки. Да, ну, это ребенок... целая да. Да. Э, э, эпоха жизни на новую передачу в следующий раз. Дина, у вас есть возможность сказать несколько слов на останок батькам, детям, и мы прощаемся. Спасибо большое. Мне хотелось бы сказать, чтобы родители и дети не боялись прикоснуться к себе настоящему, творчески развивались и ну, пробовали. Это не страшно, это приятно, полезно и принесет вам массу удовольствия в первую очередь. И, конечно же, пользы. Дина поделилась нам своим бастинным досвидом, что вы можете выховывать свою дитину, даже готовя что-то вкусное на кухне. Главное, будьте терпимее до наших маленьких диток. А я прощаюсь с вами. Хай счастить, кухайте, мандруйте и бережите одного одного. До свидания.